...помощь европейских структурных фондов. В этом году мы опять цели, два которые еще осталось, учимся, так как завершается второй этап, и, и, как мы думаем, еще будет третий. После того опять много вопросительных знаков, как и у коллег в Польше, что будет, когда эти все помощи заканчиваются. Пойдут, ну, в смысле, не будет их. А второе, в большом счете, что двигает э, образование у нас, это многочисленное участие в программах Брюндвик и Леонардо. Это тоже европейские м, программы. Для них надо постараться, они денег так себе не дают. Конкурсы у нас большие. А выгода для... Ну, такая материальная выгода, что там зарплаты или что-то такое маленькое. Я всегда тогда спрашиваю тех организаций, которые участвуют в этих э, проектах, я говорю, почему? Интерес, желание увидеть, желание э, скопить больше опыта. Э, бывают такие ответы. Ну и по маленькому счету, что же двигает еще, я уже упомянула, это ежегодная неделя обучения в Росли, которая производит, происходит у нас э, в ноябре. И в декабре, когда мы подводили итоги, я как, ну, как главный, можно так сказать, координатор этой недели говорю, нет, это была последняя. Больше мы эту птицу не будем весной никак восстановлять или призывать. Но где-то в марте или в апреле раздается звонок в бюро, и кто-то из маленького села или из района говорит, ну когда в этом году. Неделя обучения взрослых эта птица поднимается и обнимает все больше и больше людей. Значит, она нужна. И я желаю, что и у вас. Я вижу очень в смысле хорошие инициативы, и я думаю, что у вас тоже появится или птица, или радуга, или не знаю, кто еще и что еще, которая будет вести вас вперед тоже с достижениями и с некоторыми, думаю, проблемами, но, конечно, пожелание, чтобы эти проблемы были маленькие, а решение было успешным.